Привет! Мы на канале Мистер Лайк ТВ, и сегодня мы будем Улучшать базу и Ну также, короче, костер будет. да, ну там будет у нас всего 800 спичек, в этот раз было Мы будем 1200. знать, у нас всего лишь две такие вот пачки. Вот. Ух, Такие вот. Он будет поменьше. И мы, короче, смотрите, сейчас это уже второй выпуск, я случайно нажал на эту кнопку, ребят, и мы уже такое что для вас нашли, вот, старая база. Ну, вообще, вот, ножички нашел ножички, кассету там, мы ее сделали краш-тест, маме. Ага, утопили ее. Сейчас я вам даже покажу следы от нее. Вот, видите, вон там пленочка. Да. Я ее попробую достать. Саша делать нифига. И заодно и вам покажу. А то что? Какую-то корягу нашел, первый попавшийся. Все, ребят, буду цеплять. Видео лучше не показывай. Что? Так, все, ребят, я зацепил. И все вот так. Вот. Ну, мы уже делаем тут маленький краш-тестик. Вот. Стекло, видите, разбито. Вот так брали, ногами долбали. И еще. Видите? Ща. Да мы и так еще подавали. О, грека натресла пополам. Ёпты. Я бы сказала, вон тут всякое... Тут уже стекло, тут уже ничего не видишь. Вон она, кстати, полная. Вон тут вот такие осколочки стекла малюсенькие. Вот какие-то... Во, грек, слушайте, какие-то вот эти олени всякие. Сейчас я ее пытаюсь, конечно, открыть. Это уже до конца 6-й выпуск. Но это уже второй день. Первый раз мы снимали на первый день. Теперь снимаем на второй. Во, я чуть-чуть там... Ну нет, не Нам составит. папа снимай. Окей. Так, во. Вот она. Так, во. Слушай, она полная. Она полная, ребят. Пофиг. Полностью. Слушай, это нитка, она нам понравится. Вот, нитка. Вот, ниточка. И сейчас будет вторую. А второй нитки и нету вообще. Второй нитки куда-то делать. Вторая полностью размотана. Вообще полностью. Бросай вторую туда. Да, вот красота. Вот наша кассета. Я вам увеличу. А, ребят, вон наша мусорка. Не знаю. Ну вот вторая мусорка. Ну, в принципе, вторая. Сейчас вот я все хрень не буду. Ну вот, в принципе. Если кто не знает, то меня зовут Саша, его зовут Гриша. Гриха, Алекс. Какая-то труба, ребят. Сейчас. И нет трубы. Какие-то люди там все время будут. Вот тут дорога, я вчера про нее говорил уже. Уведомлял. Чё за гриф? Ты что, отбивали или все-таки расческа? Расческа какая-то. И мы идем. Ну, знаете, конечно, что я делаю. Ну, снимаем. А вообще даже брызги не надо. Ну, пошли, гриф, пока что. А на базу мы идем. Это вам дорога полностью знакомая. Полностью. Вот ножик, конечно, не работает полностью. Вот потому что давно уже заржавел. Да, мы сейчас, наверное, уже будем раскладывать спички. Ну, грех, там уже даже хрустим. Давай, все. Убирай спички для села. Видите, мы все кидаем в мусорку. Прям бутылки. Ой, слушай, Грик, что это за хрень? А, это от той фигни. Это... Кассета. Да. Давай тебя еще один. Вот тебе второй. Да. Вот тебе второй. Сейчас будем ставить уже на паузу, ребят. Сейчас будем ставить. Сейчас разбираюсь. Кладем как раньше, как вчера. Да. Ладно, давайте я ставлю на паузу. Пока-пока. Вот как у нас это происходит. Ну, в принципе, посмотрите тут серию. И все поймете. Ну, тут, конечно, у нас полные пачки. Запомни, одну спичку, одну пачку нужно оставить целой. Да, одну спичку, одну пачку мы будем оставлять.
Да, потому что мы же будем чем-то поджигать. У нас сегодня нету сжиги. Ну, у нас и вчера не было. Да, мы ее разбили. Нет, а у нас она вчера была, мы ей... Ну я это не заснял видео. Да, мы в итоге видео не засняли. Не, она потом сломалась, помнишь? Нет, мы ее взорвали. Да. Жаль, что это видео не заснял, ребят. Ну, так все происходит. Давайте, когда доделаем, уже произведем. Все, ребят, пока. Вот, в принципе, все, мы уже доделаем. Сейчас будет Грик снимать, а буду поджигать уже. Потому что Грик в тот раз поджигал. Не, ну Грик, ну пожалуйста, ну Давай двое будем поджигать. Не, ну Грик, ну да. Давай. Да нет, это Давай. кто снимать-то будет? На, Грик, ты... Да нет, Грик. Да блин. Ну что, это уже поджигаться будет? Не знаю. Ну еще как спички. Когда спички так горят, то конечно. Я-то умею это делать. Ну я могу без концов. Надо тратить на одну спичку бой. Ну, в принципе, сюда бы. Ты сам еще видишь. СГС пока не очень. Наращивается хоть огонек. Ну, будет поменьше. Все, ну так, ладно. Вчера был. Да, давай, Грик, можешь уже. Все, мы, ребята, уже подкидываем. Я уже сейчас коробки. Бери просто коробки, кидай. Осторожно, сейчас. Стой. Да. Огонь. Осторожно. Да сейчас все загорится. Сейчас проверим. Да не надо сейчас это. Вот. Даже вот так. Ребята, вот так вот, ребята. Ну, все горит. Давай я пока что буду подкладывать коробки получше. Вот так. Ну, в принципе, нормально горит. Да, Грик коробки подкладывает. Получше, то есть, чтобы они лежали нормально. Да, ну просто. Да, вот куда-нибудь. Вот здесь. Ну все, вроде бы нормально. Да, вот так положи. Вот моя палочка получается. Вот. Давай не будем убирать сегодня, пожалуй. Да, сегодня мы уже не будем. Да мы вообще редко будем убирать, чтобы было лучше. Угольки. Ну да, то есть если тем более дождя не было, то еще лучше будет гореть. Вот так вот все горит, ребят. Нормально, короче, горит. Вы уже 8 минут. Сейчас загорит все, он, наверное, полез, пойдем походим, что-нибудь поищем. Да, поснимаем немножко. Если ничего не найдем, то не будем сегодня улучшение базы снимать. Да мы уже тут буквально все нашли. Но мы еще немножко походим. Вот так вот. А я пока там пытаюсь как-нибудь подложить. Палочка. По дереву готово. Что это за подставка? Видишь, стену меньше шатается. Не знаю. Слушай, погодь. Обработать Делаешь. шайбу. Я ее подсушу. Ну да. Даже вот с этой. Да, с другой стороны. Вот с этой. Угу. Ну вот, в принципе, так. Пока. Ой, я нашел газеты. Я сейчас бегу. Проверим, мокрые. Газеты сухие. Там вон одна газетка какая-то. Там вот странная газета. Давай вот здесь сделаем какое-нибудь королевское место. Да мы сейчас уже уходим отсюда. Мы уже сейчас сюда горит и пойдем в другую часть леса. Может, поищем другую базу. Но пока что у нас главная база это, что она очень удобная. У нас больше и нету. Да, может, потом новую подыщем. Не, ну мы по-любому будем надо же. Просто тут близко, вот тут. Да, просто. Вон там уже выход. Но она не всегда пригодится. Ну, Слушай, ножик не работает. Может, его на
Да ну ладно. Произвол судьбы выбросим. Дай. О! Он работает. Мы включили, видите, вот это. Дай теперь мне попробовать. Дай мне Да попробовать. стой. Дай мне попробовать, я попробую. Дай я попробую теперь. Да самому-то. Я уж... Ладно. Надо просто тут это лезвие выбросить. Все. Заменить. Ну, я тебе возьму. Да дай. Держит. Я знаю. Тварюга. Ну, врезать. Ну вот, в принципе, да. Да мы сейчас, наверное, сейчас будем уходить. Даже пусть все не догорает, мы уже уйдем. Уже скучно. О, все, пошло, поехало, кажется. Нет, не пошло, поехало. О, все, пошло, поехало, то, что я хотел. Что ты хотел-то? Смотри. Ну. Что? Ну вот, видишь эту веревочку? А, Она загорелась. Как я и хотела. я покажем вам эту веревочку. Вот веревочка, она выглядит. Ну и так. Все, Грех, пошли. Ну что вот это вот бросить? Ну что, кушай. Да не, больше не могу. Ща, я шампур починю. А, пока там все, не надо, не Я шампура. Да стой ты! Хватит, мы не будем переворачивать все равно. ты знаешь. Я шампур свой хочу прогреть, чтобы он был без микробов. Ну, понимаешь. Ставим его здесь. Короче, перед каждой прожаркой будем его немножко вот так вот нагревать на костре. Все, я, короче, пошел. Пошли, Грех. Окей. Ладно, ты пока туда оставлю. Мы еще вернемся. Все, я, короче, иду. Все, давай. Я уже пошел. Гриха. Блин. Ну что, вернулась через несколько секунд. Вот как я и обещал, я и вернулся. Да, мы уже с Гриха уже идем. Ну. Хрень. Куда? Тележку, что ли, притащим? Какую тележку? Простую первую попавшуюся. Зачем? Ну, во-первых, в нее можно больше хлама. Да ну, почти больше полез. Потому что так мы уже все обыскались. Да ладно, пофиг. О, слушай, какие-то развалины. Ну давай кирпичи тачек тогда. Не, я кирпичи не собираюсь каких-то искать. Они тебе, они нам нафиг не нужны. Ну ты хочешь... О, тут гроб. Гроб, видишь, что вся земля прикопана? Не обязательно гроб, труп скорее. Да, труп. Будем разрывать? Да, конечно. Вот, все, я нашел, ребят. Там Серега... Кто-то что-то там закопал. Давай попробуем достать. И недавно, кстати. Да, вот сейчас Грих открывает. Конечно, очень плохо, мы знаем. Пишите, Убери. пишите в комментах, что там может быть. Я это вам по-любому сейчас покажу. Все, мы достаем. И... Стой, дай моим людям прочитать. Фонарь. Ирай, что за Ирай? Давай вскрывать. Давай. А, слушай, у меня есть ножик. Ребят, я не зря, да, ребят, я нашел ножик. Сейчас я бегу за ножиком. Как я понял, типа это... У нас есть пасхалка. Ну, нам сам Бог ножик подарил. Чего мы это делаем? Давай. Ты разрежаешь... Нет, стой. Ты разрезаешь две, я две. Стой, поставим вот так. Да, держу так. Потом... Давай я лучше это делаю. Давай. Не, пацаны, этот... Грих разрезает, мы не знаем, что там. Так, раз.
Возможно, тут еще что-то есть. Быстрее. Блин. Яха, муха. Это кот. Уточный пока. Валим! Блин, я туда. Ребят, мы бежим. Мы нашли труп кота, ребят.